автомобиль Экус. Я с него панель снял. Панель вот. Сейчас печка включена и включена на обдув стекла. Вот такое у меня специальное оборудование есть, которое показывает направление ветра. Вот видите, дует, дует, дует. Далее, в чем проблема была? Проблема была в том, что попали осколки стекла в воздуховод, и они закусили там внутри. И вот эта тяга, вот эта вот, она не двигалась. Она с этой стороны есть. Вот сейчас я руками раз передвигаю, у меня закрывается воздуховод, открывается воздуховод. Вот. Так как она закусила, вот здесь вот шестеренка стоит пластиковая, она слезалась. То есть моторчик крутится, но тяга не передвигается. Нужно вот этот мотор поменять. Все будет хорошо.